В комплекте с подставкой есть все необходимое для монтажа. Шланг, штуцер полдюйма, комплект подложек разной толщины, шайбы, анкера, пробки. Необходимый инструмент для монтажа: дрель, уровень, канализационный тройник, молоток, набор ключей. Заносим подставку на монтажное место. Демонтируем ящик. Намечаем отверстие. Сдвигаем подставку. Сверлим отверстие. Ставим пробки. Накручиваем штуцер. Одеваем шланг на штуцер. Устанавливаем канализационный тройник. Ставим заглушку с отверстием. Устанавливаем стиральную машину. Задвигаем подставку. Размещаем подложку необходимой толщины для исключения шатания. Закручиваем анкера. Подрезаем шланг. Вставляем шланг в сливное канализационное отверстие. Устанавливаем ящик на направляющие. Выставляем стиральную машину по уровню. После этого монтаж завершен.